Коллектив Ганцевицкой дапаможнай школы-интерната – постоянный удзельнік усіх мерапрыемстваў для дзяцей з псіхафізічнымі асаблівасцямі развіцця. Вось і на фестываль «Вясёлкавы карагод» приехали с новой творчей программой и добрым настроем. В «Веселком карагоде» мы участвуем каждый год. В прошлый раз, 3 года назад, в 2016 году, мы привезли дипломы, мы привезли сертификаты на 3,5 миллиона рублей за выставку. Да, и дипломы победителей привезли. Меня зовут Даша. Я сюда приехала выступать в конкурсе у хоровод, веселковых хоровод. Таким детям, как Даша Юрченко, бывает тяжко формулировать думки и отказывать на складанные пытания. Перешкоды у психоэмоциональном развитии и навучании им допомагают переодолеть у допоможных школах-интернатах. У Брестской области сегодня их засталося 3 – у Молодковичах, Антополе и Ганцевичах. Выкладание у гэтых навучальных установах ведется по специально распрацаванной программе. Параллельно ствараюцца умовы для социализации в грамадстве и быту. Менавіта такую мэту навучыць дзяцей карыснай ручной працы ставіць перед собой ганцевицкие педагоги праз реализацию уласнага бизнес-проекта. Все изделия, которые мы делаем, мы можем потом их реализовать. То есть заинтересовываем в этом своих детей, и они уже как бы знают, что если где-то что-то будут сделать своими руками и потом продать, иметь денежку, то есть, ну вот, они, конечно, им очень это нравится. Мы сразу работали по одному направлению, но потом поняли, что вот наши дети, у них особенности есть, они не могут держаться долго на одном виде творчества. То есть поэтому определенное время мы работаем в одном направлении, и потом обязательно нужно переключаться на какое-то другое. Республиканский фестиваль «Вясёлкавы карагод» традыцыйны, але не адзіны ў Беларусі проект, дзе дзеці з асаблівасцямі развіцця могуць праявіць свае творчыя здольнасці, пазнаёміцца з равеснікамі і нарэшце праз выступленне перад шматлікай аўдыторыяй адчуць сябе больш свабоднымі. Такой конкурс, он становится более масштабным. Каждые 3 года принимает большее количество детей в этом. Вот если, например, мы возьмем Центр коррекционно-развивающего обучения и реабилитации, в которых сегодня у нас обучают детки с инвалидностью, то из 20 на сегодняшнем конкурсе заявлено 18 центров. То есть это уже достижение. Инклюзивные проекты для детей с асаблівасцямі психофизичного развития набирают популярность. Только у сёлетнім зональном этапе фестивалю приняли удел коллективы 5 коррекційно-реабилитационных центров, 2 допоможных школ-интернатов и 2 специальных агульно-адукацыйных школ. Татьяна Будгусаим, Олег Завадский, Александр Дьяченко. Телерадиокомпания «Брест».